Шумякин, потомок Шумякина, блинного ротоборца, рожден был в семье уборца, родитель известный конник, а Миша, отнюдь конник, не богомаз, а график. Он ныне не граф, а график. Вот выезжает Шемята перед построенным войском и с видом отнюдь не геройским, а от врага богатырь двухметровый, лишь щит его крупнее коровы, а уж кунь совсем велика, так и стоит, как гора истукан. Но Шемятка к коню подлетает, и как будто совсем не тяжко отрывает масел его вместе с ляжкой. Вражеский конь на землю рушится, соперник под ним хоть и тужится, но встать не может, подняв дубину. Тут и войско его бежит прочь в долину. Вот так и выигрывал рати наш герой на врага насрати. А наш-то герой неформальной культуры учился, конечно, учились и дуры, на них молял все по-хорошему, а Миша-то хоть и был с горошину, уже все творил не по правилам. Господь дает талант, сам и правит он. Но начальству это не нравилось. Да и дальше ничто не справилось. А нравилось все друзьям и знакомым. Ну вот упрятали Мишу в стену дурдома. Мол, порисуй-ка натуру шизиков, а у нас тут много талантливых физиков. Вот этот изобрел, мол, перпетуум мобиле, а этот набрел аж на премию Нобеля. Да вот только ее отказался, видишь ты, шизиком оказался. Вот там и творил Миша свои непотребности. Вкусоза не было в нем потребности, но потребность была у свободного мира. Радио было с западного эфира, узнал даже сам Помпон, взял, да и вывез его за кордон. Ну а там уж и губы все раскатали. Сейчас, мол, надесим ему медали и будем за счет его наживаться. Но тут-то не стал Шемята спрягаться. И как пёс своей дорогой, так и трудился на воле Примнада. Короче, французы его не сломали. Плюнул на их призы и медали. Прибыл в Нью-Йорк на встречу с любимой, со свободой, со смею родимой. И таких там набацал работ, изумил и рабов, и господ. Работы такие, что нет никого. Гравюры лихие. Глядят не того, но нет, он нормален. Но зырит вперед. Весь мир визуален, коли и ждет. Фигур он делал, им маски лепил, секреты все тело скульптуры отлил и дали столицам такие дары, что песни, как птицы, летят в дары. И Питер усвинца, и память Петру, а нет, не склонится, коль не ко двору. Он дарит и дарит, а деньги отколь Господь отоварит, коль нужна цель. Хотите — берите, не хотите — прочь. Пусть будет в зените и белая ночь. Пускай критикуют, пускай гулят, не перетолкуют, не перекроят. Таким уж родился Шемята боец. И хоть потомился, но в театр полез. Да мало уж театра, в оперу, в балет. И всюду он в пору, и всюду атлет. Шемята воитель, Шемята творец, Шемята воятель, воятель, молодец.